наконец и в этом году у нас начался ямочный ремонт в городе Северске. Начали с самых худших улиц. Одна из них улица Молодежная. Дальше будем продолжать по улице Энергетиков. Ну, остальные улицы узнаете попозже. Это будет пока секретом. Технологии для города Северска новые. Вот, хотя в свое время такие технологии уже были в других странах. Сейчас мы первый раз пробуем новую технологию. Я так думаю, что лиха беда начала, все будет хорошо и наши улицы постепенно будут ремонтироваться. Технология пришла из Америки, но качество получается супер, потому что мы разогреваем старый асфальт, старую ямку, вот, даем ей 200-220 градусов и получается у нас уже готовая там смесь. Добавляем новый асфальт и как бы вклеиваем новый. Поэтому латка получается герметичная, цельная и не пропускает, нет холодного шва, как при фрезеровке. В общем, получается литой асфальт, литая ямка. Вот. Потом мы еще грунтуем это все битумной эмульсией. Ну и получается вот неплохая технология. Единственный недостаток ее — небольшой объем, где-то 30-50 квадратов в день. Но мы делаем и сразу за собой, получается, убираем. Сделали ямки и все, дальше дорога уже может эксплуатироваться практически через 15-20 минут, можно по ней уже рассекать. Вот. Ну, оборудование было приобретено нами. Мы сначала выиграли Куркуля, вот, но не прошли по Лиману, не прошли. Спасибо Северску за помощь, за то, что поверили в нас, вот. Вдохновили, так нас сказать. Вот. Сейчас мы работаем уже несколько городов: Северодонецк, Северск, Славянск, Покровск делали, Мирноград. Уже второй год мы работаем, слава богу. В этом году мы выиграли, получается, Проон. Нам сделали каток. В общем, теперь уже у нас объемы больше.